Всем привет! Я начинаю новый влог. Сейчас мы идем с Дашей снимать лайк. Вот такие вот у нас образы. Кого я рисую, так умею, я танцую. Женщина не танцует, женщина, я не танцую. Даша. Сергей смотрит, наверное, по камерам. Ляпусь. Лапус. Ну теперь сейчас от нас-то не захочет идти, с вами захочет. Мы уже поснимали видео, сейчас уже идем домой. Тут такой красивый закат просто. Вот мы снимали вот там. Мы снимали вот на вот этих шинах. Поставка топ. Да. Мы сегодня сняли прям вообще очень быстро видео. Всего за минут 5, где-то 6, может быть. Вообще мы вчера стояли здесь часа 2, наверное, снимали. Не, мы час где-то тут полтора побыли. Да, мы сначала... Мы сначала ходили в магазин. Дай я расскажу. Ладно. Мы сначала пошли в магазин. Сначала пошли в магазин, там купили себе вкусняшек всяких, булочек и так далее. Потом пришли сюда. Снимали лайк, сюда вам ставлю видео. И сначала шли там девочки две и такие спрашивают: а вы в лайк снимаете? Даша отвечает: нет, мы в ТикТок снимаем. Вот, и мы пришли мимо. Через минут 20, наверное, где-то идет мужчина с собакой. Такой классный, прям такой классный песик. Миленький очень. Он когда бежит, у него прям уши прям вот так он делается. Я его даже на видео смогла заснять. Включила видео. Вот, я сначала хотела вообще, чтобы он к нам подошел, именно собака к нам подошла, когда мы танцевали. Но он не подошел, он начал вязать даже бутылки вместо того, чтобы к нам подойти. Но все-таки я успела его снять. Такой классный. И еще, возможно, кстати, но это пока что прям не точно, возможно, мы заведем себе котенка. У наших знакомых беременная кошка, она, скорее всего, в августе родит. И если папа поедет в октябре в Агай сюда, то он, возможно, заберет. Папа еще на самом деле не в курсе, что мы собираемся котенка себе взять. Вот так у нас кот дома, собака. Вот и хотим котенка. Вот. Ну, коту и собаке по 10-11 лет уже. Поэтому, в принципе, можно. Влад несет клетку лапуса. Да ладно. Давай ключи. Сейчас мы с Дашей идем на шопинг. Вчера Даша себе покупала уже одежду, там штаны, джинсы и... Карго, что ли? Ну, то есть Да. парашют. Да. И топ белый. Вот. И сейчас теперь я иду. Так как вчера меня не было, я не пошла. Вот, я не знала, что они пойдут в магазин. И теперь сегодня мы идем. Вот, еще потом зайдем. И еще мы зайдем в Марафет. Это у бабушки в Агае тут такой магазин косметики. Я хочу там себе купить карандаш для... Он стоит всего 39 или 38, ты говорила, да? 39 по скидке. А вообще сколько стоит? Ну, вообще где-то 59. Ну, вообще, вот, дешевый, это вот, кстати, вот он. Вот этот карандаш, который сейчас на кубах. Даша. Зацените мою причесочку. Это хвостики, да, не косички. Все хотят дать другую прическу, не важно. Угу. Еще 3 дня, и мы наконец-то уезжаем в Сургут. Победа. Я хочу себе купить пиджак укороченный. Вот тут вот у бабушки я вчера увидела. Он вроде стоит 1700, надо будет у папы попросить. Да что, я быстрее, у меня уже рука устаю.
Даша возьмет, наверное, себе такой пиджак укороченный. Повернись. А я себе вот такой топ, скорее всего. Это сколько всего мы набрали? Я чуть-чуть взяла. Я взяла вот такой вот, такой костюм со штанами. Потом такие штаны, ой, шорты, такие молочные и бежевые еще шорты. Ну и тут я взяла юбку, даже юбку такую молочную, да, и вот эту вот топ, чтобы примерить с пиджаком. А я пока буду мерить. Вот у нас такие вот, они мне капец длинные. Я прям наступаю. Вот так вот аж. Такая юбка вообще офигенная. Накупили мы на 5000 сока всего. Даша, блин, себе столько всего набрала еще вчера, сегодня. Штаны, блин, такие классные подошли. Бежевые, ой, молочные. А я взяла себе такой вот этот бежевый костюм. Он тоже классный. Мы сходили в баню. Я голову не мыла, потому что я сегодня... Выключи. Кажется. Мы сходили в баню, но я голову не мыла, потому что я сегодня утром, то есть днем помыла голову часа 2 назад где-то. 3, может быть. Вот поэтому я так прям быстро сходила. Вот, и сейчас мы скоро поедем, через час, наверное, где-то. Там какие-то будут мероприятия. Да, на речку. Вот, на речку. Не знаю, что будет, конечно. Надеюсь, что-то интересненькое. Мы сейчас идем снимать. Мы сейчас идем доснимать свои луки. И там, походу, овечки. Сейчас покажу. Вон они. Что? Ты что за звук делал? Ты обосрался? И там одна черная, кстати, есть. Где Да, она? вообще там вон она. Вот она. И вот она, Даша, коза. Тупо. Пошла песенка. Мне понравилось, блядь. Да. Сердце и почек дарю тебе ромашку. Там еще Спасибо. лучше ромашка, маме подарю еще лучше ромашку. Смотрите, кто-то летает. Дальше хочет собирать ромашки. Сигареты тоже была одна история. Раз, одну можно, две нельзя, делаем еще. То, что мне да. С тебя еще 50 рублей. Кто кого напугал, блин? Вот такой мужчина. Продается. С него 100. Честно, как сказать, огорожусь от всех неприятностей, я всем сразу Нас снимают. всем равных условиях. А, куда? Опыт. Он увидел, что я его снимаю. Нету? Я его спалила, и он улетел. Мы устали, мы сидим. Мы зашли сюда.
недалеко отсюда. Здесь так красиво. Что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка. Что у любви у